Привет! Литовское разведывательное сообщество опубликовало национальную оценку угроз стране. Служба военной разведки и безопасности при Министерстве национальной обороны Литовской Республики совместно с Департаментом государственной безопасности Литовской Республики обозначили Беларусь и режим Лукашенко наравне с Россией в качестве одной из главных проблем Литовской Республики. Литовские спецслужбы заявляют об угрозах со стороны не только режима диктатора Лукашенко, но также и отдельных представителей белорусской диаспоры, живущих в Литве. Согласно докладу, отмечается, что военный потенциал Беларуси усиливается за счет значительного увеличения российской военной поддержки Минска. Вот что заявили литовские спецслужбы, цитата. «В ответ на ситуацию с безопасностью в регионе Лукашенко наращивает свои силы, создает новые подразделения и получает беспрецедентную поддержку вооружений от России. При этом, по их мнению, Россия стремится усилить свой контроль над Минском из-за наращивания потенциала нестратегического ядерного оружия. Однако, согласно докладу, полный контроль над ядерным оружием остается в руках России. Цитата. «Россия будет использовать белорусскую территорию и персонал, но сохранит за собой право решать, будет ли и каким образом использоваться нестратегическое ядерное оружие. Размещение этого вида ядерного оружия в Беларуси только углубит связи между двумя странами и побудит Москву любой ценой сохранить контроль над Минском». На самом деле литовские друзья просто официально заявили то, о чем я неоднократно говорила вам в своих видео. Режим Лукашенко отдал всю страну в заложники, особенно после размещения на территории страны российского тактического ядерного оружия. Теперь Минск превратился в прокси-страну для Кремля, которую будут использовать в качестве расходного материала. Литовские спецслужбы отлично понимают эти угрозы и, соответственно, к ним готовятся. После 2020 года организация мигрантского кризиса на границах с Польшей и Литвой, а также участие режима Лукашенко в войне против Украины, маски были сброшены. Никто и никогда больше не поверит в миролюбивость самопровозглашенного президента Беларуси. Страны НАТО ускоренными темпами готовятся к войне, и они отлично понимают, что Кремль в первую очередь будет использовать белорусскую разменную монету, чтобы в случае провала все скинуть на сошедшего с ума старого колхозника. Также в докладе говорится о том, что белорусские спецслужбы ведут интенсивную и агрессивную деятельность против Литвы. Белорусский режим воспринимает поддержку Западом белорусской демократической оппозиции и белорусов, воюющих на стороне Украины, как главную угрозу своей безопасности. Чтобы противостоять этим угрозам и защитить правящий режим, белорусские спецслужбы расширили свои разведывательные операции за рубежом и усилили внутреннюю контрразведку. Разведка Беларуси сосредоточила свое внимание на белорусской оппозиции в Литве и в целом на белорусской диаспоре. Вот что отмечают литовские спецслужбы. Еще цитата. «Контакты между белорусской разведкой и некоторыми представителями белорусской диаспоры представляют значительную угрозу национальной безопасности Литвы, особенно если они сохраняются после их прибытия в Литву. Как заявляется, завербованных представителей диаспоры используют для сбора информации о литовских учреждениях, а также о белорусской демократической оппозиции и самой диаспоре. Как по мне, это прекрасное подтверждение важности и успешности борьбы против режима белорусов за границей, в том числе и нашей, потому что более всего тираны боятся правды, которую вы узнаете у меня на канале. И если подпишетесь и поставите напоминание о новых видео. Они, конечно же, будут рассказывать, что они ничего не боятся, и борьба из-за границы всего лишь фикция. Но зачем тогда выделять настолько большие ресурсы для борьбы против соотечественников? Зачем сажать самолет, нарушая все возможные международные нормы? Ответ очевиден – страх. Они боятся свободных людей, даже когда они за пределами страны. Но я уверена, что белорусы за рубежом и множество свободных людей внутри Беларуси вернут себе свою страну. 5 марта Международный криминальный суд выдал ордеры на арест командующего Черноморским флотом РФ Виктора Соколова и командующего российской дальней авиацией Сергея Кобылаша. Российские военные руководители Соколов и Кобылаш подозреваются судом в совершении военных преступлений против гражданских украинцев
с 10 октября 2022 года по меньшей мере до 9 марта 2023 года. Подозреваемым инкриминируют нападение на гражданские объекты, причинение чрезмерного ущерба гражданским лицам или повреждение гражданских объектов, преступление против человечности в виде бесчеловечных действий. Российские военные преступники Соколов и Кобылаш теперь в статусе разыскиваемых в 124 странах, ратифицировавших Римский устав, в частности в Таджикистане и Армении, которые являются участниками российских интеграционных объединений. Это уже второе резонансное решение Международного криминального суда после выдачи ордера на арест Путина и так называемого детского омбудсмена РФ Львовской-Беловой 17 марта 2023 года. Ордер на арест – это четкий сигнал всем представителям и пособникам путинского режима, что за совершенные преступления им придется отвечать в любом случае. И я же напоминаю, что Лукашенко уже тоже давно ждет попадания в список счастливчиков Международного криминального суда. Уверена, ждать осталось недолго, но, конечно, хочется озвучить эту новость как можно быстрее. 12 марта антипутинские вооруженные формирования Российский добровольческий корпус РДК, Легион Свободы России и Сибирский батальон начали боевые действия в Курской и Белгородской областях. Как вы поняли, эти подразделения состоят из граждан РФ, которые совершают боевые операции против путинского режима на своей территории. Операция российских антипутинских подразделений разворачивается в районе пограничных поселений Курской и Белгородской областей и уже имеет определенные успехи. Акция добровольцев РДК, ЛСР и Сибирского батальона движется целью показать, что не все россияне поддерживают Путина и готовы голосовать на фейковых выборах 17 марта. Единственной альтернативой Путину на так называемых выборах являются не какие-то фейковые альтернативные кандидаты, а действенная борьба против диктатуры. Захватническая война, начатая Путиным против Украины, теперь все больше переходит на территорию РФ. Только так можно ограничить власть в диктаторском режиме. Украинский документальный фильм «20 дней в Мариуполе» режиссера Мстислава Чернова получил премию «Оскар» Американской академии кинематографических искусств и наук. Впервые в истории украинская лента получила самую престижную награду в области киноиндустрии. Это выдающееся достижение команды проекта и международное признание достижений Украины. Кадры для ленты «20 дней в Мариуполе» сняты во время варварской осады города русскими войсками. Украинские журналисты, рискуя своей жизнью, документировали жизнь мариупольцев, тайно вывозили отснятые материалы через вражеские блокпосты. Фильм показывает правду о трагедии украинского города и о ее виновниках. Благодаря высокой награде эту правду узнают миллионы людей во всем мире. Российская пропаганда изо всех сил пытается исказить историю осады Мариуполя и перевести на Украину ответственность за собственные преступления. Награждение документальной киноленты «Оскаром» нивелирует эти попытки. Правда о Мариуполе важная для понимания самой сути этой войны. Россия пришла на украинскую землю как захватчик, убийца и колонизатор. Мир не имеет права забыть и не может простить Москве ее преступления. Пишите свои мнения по поводу услышанного. Еще больше правдивых новостей в других видео на нашем канале.